Радуга, посмотрите, какая красивая, яркая. И дождик идет. Ага. Мы с Петросом погуляем. Тетя, аккуратно смотри, потом. Вот тут Какая вот красота. Вот, Ты с какой... я на двух уже Ух ты, какая яркая. Снежан, дождь идет. Красота. Просто красотень. Такая сегодня погода не радует, и тут вдруг радует. Вот это да. Посмотри, какие неестественные цвета вообще. Небо, радуги. Просто что-то нереальное. Ну хотя бы Радуга! Видите? Ой. ключевое слово видели. А, уходит уже. Она не уходит, она уже ушла. Тетя. Нет, ну вот я снимаю, видно. Покажи, где? Вот, смотри, вот она. Не вижу. Все На видео видно. Да, Мама, да, есть. да, есть. И розовий є. Рожовий. А рожового взагалі нема. Да. А рожового в райдугі нема. Как нема? Есть, видишь, есть. Красота. И смотри, какие краски вообще нереальные, просто нереальные. Я впервые вижу радугу. Да, я второй раз. Мам, в какой раз я уже вижу? Красота. Просто А, я- красота.